Осенью мы отправились в экспедицию за магнезией, мечтая собрать ее для вас. Но, к сожалению, природа была не так щедра, и нам не удалось пополнить запасы этого ценного минерала. Это действительно большая потеря, ведь шансов собрать ее следующим летом совсем немного. Но мы надеемся. А пока напоминаю, мои дорогие, что в наличии осталось мало этой природной помощи, и если магнезия нужна вам, не откладывайте покупку и сделайте заказ прямо сейчас.